Только что-то ничего не видно. Ёхраный бабай! У-ху! Это прощальный костер, который мы зажгли в Астрахани. Здорово. Офигеть! А какой, Настя, этот костер? Блин, высокий. Улыбнись, Настя, я тебя снимаю. Помаши ручкой. Настя, рукой помаши. Настя! Вот, все, молодец. Господи. Даже огонь из пистолета видно. Или это что, это пистолет? У-ху. Кто уже не приедет, Настя? Они тут ездят один раз в 100 лет. Все. Если бы она рванула еще выше, то он где-нибудь там сделали. Вы точно зацепили, а ты так быстро я? Там жар такой. Там жар такой. Да. Наверное, вам казалось, что это близко. Реально. Там 5 метров. Все отошли подальше. Ну все, ладно. А со вспышкой фотографируют, нет? Да. Со вспышкой? Да. Что это?